Почему ту еще? М -м -м. Я, например, понимаю, что его фонд не надувной. Я понимаю, что он зависим от своих ну, работодателей. Но жаловаться, что люди в том году донатили миллиард, а сейчас каких-то 40 миллионов, это надо совесть иметь. Это первое. Во-вторых, я лично, например, не требую, чтобы его фонд покупал корабли какие-то. У меня с головой дружба есть. Делаешь минометы, хорошо. Но раз вы ведете этот милитарный блог, то подсвечиваете самое лучшее, что нужно покупать украинской армии. Может оно и стоит денег. Один самолет-бомбардировщик, спирит американский, стоит 3 миллиарда долларов. Но они и делают для того, чтобы живыми оставались и не гибли американские солдаты. Поэтому перспективная тема, на которую надо тратить деньги, и где у нас недоработки, например, по ЗРПК или, например, не по дорогой противопехотной мине. Тарас не поднимает? Потому что он знает, что позвонит Тарахами и выгонит его нафиг. Поэтому Тарачмут, он сладкий, сладкий, ласковый мальчик. И все. Это не голос армии. Плюс еще нытик, плюс еще скептик. И дает, э -э, а -а -э, -э. Благодари и не доскуднеет рука дающего. Будь благодарен 40 миллионам, которые тебе сбросили за декабрь, а в разрезе того года тебе сбросили полтора миллиарда. Тебе никто ничего не должен. Чему должен знать, какие приходят платежки людям? Какие цены на продукты питания? И как у людей падают доходы? Я, например, ввиду своего, у меня может быть за три недели ни копейки каких-то там донатов, хотя я выставляю свои реквизиты. Но ну, не могут люди. Мені чоловік пише з Тернополя, мені дуже подобається ваша Вога, і я не можу вам допомагати, ви б вибачте. Та я вас прошу, не вибачайтеся. Якщо вам заходить влог, якщо у вас є довіра до мене, і я якось вам допоможу да, своїми думками, то я вже за все вдячний, що ви мене подивилися. За що Всім, у Усіх скрутний час. Я все гарно розумію. Да, вот так вот делюсь своими думками и все. Ну и за підтримку дуже вдячный, за лайки. Негодяй в баню. У меня там одна потвора завелась, опять в Телеграме, что она писала, что я полуумный. Да <кхм> ты прочти столько, сколько я прочел за свою жизнь, а потом называй меня полуумным. <кхм> ну и на мнение о что мы сильно расслабились. Поднимай тему противопехотных мин. Что ты их не делаешь своим фондом? Что вы не делаете, минные заградители, постановщик? Что там сложного? Обычно ЗИУ-130, на него ставится установка и минируется. Вы этого ничего не делаете, проблему не поднимаете. Вот это сидит напротив него, в суде, тёлочка с моего города и чудак еще. Вылежут ему всю Анну, Салачку, и все. По ЗРПК что они поднимают вопрос? Это же ганьба. Везде эти Браун и М2 ЗРПК не покупаются. А Буша будет много задавать вопросов на ТВ. Выгонят с фонда и не посмотрят, что он детектор уже проходил. Там мне один человек писал, что фонд надувной может все купить. Да вы что, не можете делать противопехотную мину? Чего вы ее не делаете? она 5 копеек стоит. Только от ваших крупнокалиберных пулеметов, либо от минометов. Никакого. Он, я смотрел, применение 120 мина обычно, ОФ, контактного. Она разрывается, корейцы рядом идут, и мимо бьет намного, на 50 на 100 метров. А была бы мина, которая, если бы поднимали вопрос, 971-я, кластерная, с радиовзрывателем, то был бы другой эффект. Вы об этом говорите? Нет, вы молчите. Почему? Потому что сладкие. Вот и все. Так, возьму техничную паузу. Если бы продвигалась моя теория мины, <coughs> этой ПДМ, да, шестой, минирование спешек, то у нас бы личного состава в окопах было в три раза больше. А так их выбивают. Потому что россияне приходят в приту и начинается эта тратата с 10 метров. Почему же молодой, ему там что, там 30 лет или сколько? Он же на фронт не идет, он, ну, трендит на милитарном и ездит, это, это, торгует мордой. Вот и все. Так если ты там, не там тебя нет, то это типа умный, так какие-то мысли нормальные подавай.